Шо, голова грязная? Шо, поехала в школу с грязной головой? Учительница с Южной Кореи, да? И вот она рассказывает, а я ей трошки не поняла, а потом посмотрела в, в угле и потом стропала. Она говорит, мы, мы, японцев, ну как бы не то, что ненавидим. скажем, мы ну, к ним привыкли, культура, их все такое, но мы не, ненавидим японское правительство что Южная Корея была под оккупацией у <клышко> японцев. Долго говорила. Она сказала, 3-4 года, что она сказала? Я напомню, сколько. Помню, 3-4, мужик. Я чуть-чуть в цифрах могу путаться. Вот там, когда Стивен сказал, что дедушке было 62 года, а я сказала, а я перевела как 64. И эти. Разумайки начали там мне это поправлять, меня такая, что в аптеке продается просто вот только как бы, лечебная, знаете, когда губы трескаются. Короче, я могу ошибаться, но Южная и Северная Корея была под оккупацией Японии. Вот. И когда после Второй мировой значит, закончилась война и поделили Корею на две части, но это была просто Корея, поделили на Северную и Южную. Северную забрал Советский Союз а Южную забрал со своей страны демократией, э, забрали Штаты. И теперь можно наблюдать, да, кто как живет. что было зло, кто было зло. Вот сейчас можно наблюдать, да, если посмотреть на Северную и Южную Корею. И вот сейчас можно понять, кто был зло. На самом деле, кто был зло? Какая страна была злом? По Хавею едем. Я все хочу подивитися, як сильно вливається в поток і, і виходить. Ай, а колумбійці до важ про себе розказувати, а вони, оказується, недолюблюють венесуельців. Тому що венесуельці, як вони так виразли, злініває і ну, хамські такі, Ну, ледачі і хамські. так поняла, щось таке. Особенно с Анжеликой сзади меня сидит говорит, я вообще, если не почую, что это из Венесуалы, скажи, даже балакать на меня не буду. Вот такая она на них зла". А, учительница, ну, она, повторюсь, из Южной Кореи, она говорит, а мы недолюбливаем китайцев, потому что они очень шумные. И тоже, говорит, они за собой не убирают. Вот, допустим, говорит, если даже в одном коллективе соберется там, будут китайцы и южнокорейцы, то китаец скажем, за собой крыла, крыволовку не протряем, не стола не протряем, ну такие, трохи, как... вот такие ей не нравится. Короче, она конечно, тоже, когда приезжали к нам иностранцы, говорит, допустим, если бы в ее молодости, она за собой рассказывает то, что она помнит. Ей сейчас где-то, наверное, лет 30, может быть, 7-8, вот так, мои учительки. Здесь так. И она говорит, если бы в моей в моей юности к нам на район приехала бы женщина с такой внешностью, как допустим, как Валентина, вот, именно, меня, именно меня, что я блондинка, все же, все же остальные эти латиносы сидят тоже, тоже что тоже, ну, ну, хочешь, все остальные темные. Скажи, если... В моє время приїхала така світла женщина, мою страну в мой район. Зайшла би там ну, ко мне, там на поселок, де вона там жила. Покаже, ми об всі обступили. Ми всі розглядали, що це за молтаку чоловік со світлими волосами і світлими глазами. А я говорю, ну у нас тоже таке трохи було при советському союзі. Не, не при советському. я из-за вас вот этих поправлялок не могу свою мысль высказать я всегда боюсь что-то недосказать или пересказать меня. короче идите нахуй я разговариваю с нормальными людьми я помню в моем детстве я побачила черного человека чернокожего так соротяка, такая была открытая так довелась, а что это, бля, за вообще что это за существо ну я малая была что я ору, девки ну, мала, ну, десь такая подросточек я была, я увидела, я жила в Розі, не в Москве, не в Киеве, я жила в Розі. и то у нас было, был институт, где много училась вот этих чернокожих, Ворнам, по-моему, вынаучилась я. Я побачила, я шла между там местные, поймут, на Мелешкина, между домами, а, а черный негр шашлык жал, э, жары в прикинь, на мангале, я была. Шоке. Ну не шашлыко, а того, что это черный мужчина, жары и шашлыки. А он сейчас стоял, так вот умахав, там вот этим, ну, раздував, ж видно, за украинка там, это, шашлыки и жары. А после шашлыков ее. Вот, и что я к чему веду? Что я... Шо это было удивительно? Это было удивительно увидеть чернокожего человека. И так само она рассказывает вчителька, что если бы я в юности побачила такую женщину, как ты, вот ты, Валентина, светлая, кажу, я бы тебя обсматривала, я бы тебя, каже, ну, это прозлетелось бы новость бы по всему там тому городку, где она там жила. Но они все одного типажа, все темненькие, да, все с карими глазами, малоростлые, ну, такие, ну, ну понятно, Южная Корея. Кореянка она. Интересно мне. Интересно послушать про вот так вот другие культуры. Или я боюсь, что колумбийцы из за этих венесуэльцев рассказывают тоже это приются как наче те венесуэльцы, эти цыганы какие-то. А для меня они вообще одинаковые. Что то из Колумбии, что то из Венесуэлы. Это мне одинаково. Вы мне все на одно лицо. А я еще хотела вчительки спросить. Она же этот, Кореянка, а вы отличаете японцев от Откінд... автономии? Не... Ну, наверное, это некорректный вопрос. Ну, для меня они все вот это, ну, все вот такие. Как называется? TJ Maxx Home Goods. Дона oh, Карана. Давайте тут посмотрим сумочки. У меня времени валом. Вот такие Майкл Форс. Стоит 298. А стоит 90 долларов. Вот такая это. Такие, короче, некрасивая сумочка. Ну такая. Просто показываю. Марк Якобса такие. 200 долларов стоить. Отакий Майкл Корс портмонешний. 130 долларов. Вот такая в мене сумка. Ну такая то, то, что думала, не така. Вот такой, гляньте, Майкл Корс. Под тут косить під громес. То є під громес кошена сумочка. 110 доларів. очень красивая, миленькая, маленькая, такая хорошенькая. Я бы такую, может быть, хотела, как бы я здесь в офисе работала. Уже я так хочу. Вот такая, что шесть, не знаю. Вот такая майка Курс. такую никогда не бачила, Майкл такая, зеленая. 130 долларов. М -м -м вот такие вот Что Что-то такое, вот такие то такое. Ой, это как что вот такое вот такие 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 Тут такие все черные черные это шо? они 60 долларов Марк Якобс. 100 долларов такая маленькая. Кошелечечная курс лентека манюнька красивенькая 70 долларов Блин, это тележка теперь носись с ней просто подарочные коробочки это для подарков такое все подарочное такие декоры, так и мне нравится. Это что, хочу в туалет. Я хочу узнать, почему вот это. Вот это маленькая, сколько стоит? Вот здорово. Сейчас она но... Искусственные цветы, но они как прям настоящие, красивые. Венки на двери. Такие новогодние, да? Ну, но мне не нравится. Ну, ну, так не... Такие елки, гляньте, девки. Железные. Декоративные. Куча цветов, куча цветов. Новогодние декоры. кошки. Сейчас я сделаю, что поломаю. Красивенькие, да, такие две да,